Воздвиженка – жилой микрорайон, построенный в начале 2000-х годов на Кожемяках, что в Подольском районе Киева. Назван в честь православного праздника Воздвижения Креста Господня. Воздвиженка располагается между горами Паскотинка, Замковая и пейзажной аллеи, параллельно Андреевскому спуску. И выходит непосредственно на улицу Нижний Вал, главную магистраль Подола. Состоит из улиц Воздвиженская, Гончарная, Дегтярная и Кожемяцкая. До сих пор бытует мнение, что у располагались самые ранние на территории Киева поселения, которые датируются первым веком нашей эры. Основания для этого дали найденные на этом месте римские монеты. Однако, несмотря на многочисленные раскопки, там не обнаружили остатки жилищ. Первые строения появились после 1150 года. Жителями у Гончары Кожемяки были ремесленники. Первыми в этой местности стали селиться Гончары, Чуть позже кузнецы, каменотесы, кожемяки, скорняки. К началу 16 века в Киеве существовало много ремесленных цехов, большая часть из которых расположилась на Подоле и в частности в этом урочище. Там же рядом с цехами селились и сами мастера. Улицы назывались по профессиями. Часть мастеров – плотники. Каменотесы были заняты в это время на работах по восстановлению Киевского замка, который располагался на горе Замковой над Урочищем. На Воздвиженке жил один из самых популярных восточнославянских мифологических героев – Кирилл Никита Кожемяка. Согласно легендам, он спас киевлянов погибель в поединке со змеем-людоедом. Белорусские и украинские сказки гласят, что урочище близ Киева, где жил богатырь, стало с тех пор называться Кожемяками. Летописная подплека этой личности такова, что после кампании Владимира Святославича против Хорватов, русичам пришлось выступить в защиту юго-восточной границы от вторжения печенегов. В этом первом летописном представлении Кожемяка самый молодой из пяти сыновей старого ратника. Четверо старших находились с отцом от начала военной кампании, по другую сторону стало вражеское войско. Поскольку силы сторон, вероятно, были примерно равны, то судьбу баталии было договорено решить поединком. Именно тогда старый воин предлагает князю вызвать к бою своего младшего сына, Кожемяку. Тот, проверив свои силы, преодолев быка, согласился стать на поединок и победил печенежского богатыря. Все улицы Воздвиженки к началу 1980-х годов сохранили свою первоначальную планировку. Древнейший сохранившийся план Киева 1695 года показывает довольно плотную усадебную застройку этого микрорайона. По утверждению археологов, планирование усадеб на гончарах-кожемяках сохранилось без каких-либо существенных изменений с XII века. Местность была мало приспособлена для капитальных строений, ее интенсивное освоение и застройка начались только с первой половины XIX века. После пожара на Подоле в 1811 году был утвержден новый план застройки урочища. В середины 70-х 20-го столетия немногочисленных жильцов гончаров Кожемяк стали отселять по причине аварийного состояния оставшихся домов. В опустевших домах время от времени возникали пожары, и со временем район превратился в пустырь. был Киев, а сейчас Киев. Ну, так как должен через YI. Раньше писали как по-русски, сейчас будет как по-украински. Сейчас я не знаю, насколько изменили. Во-вторых, в американских источниках э -э, поменяли, я не знаю, насколько на всемирно будут распространяться. Я, ну, в этот раз было по-русски. Замковая гора, также известна под названиями Харевица, Киселевка, Флоровская или Фроловская гора. Исторический холм в центре Киева в Подольском районе на правом высоком берегу Днепра с крутыми склонами. Представляет собой останется, деленная от соседнего плато Старокиевской горы размывом, произошедшим в четвертичном периоде. Высота над уровнем Днепра 80 метров. Расположен между Старокиевской горой, Щековицей и урочищем Гончары-Кожемяки с одной стороны, и киевским подолом с другой. Согласно археологическим данным, первое поселение на территории Харевицы возникло в Бронзовом веке. По мнению ряда исследователей, резиденция полянского князя Кия могла располагаться на территории Харевицы еще задолго до постройки укрепления на Старокиевской горе, которая положила начало городу Киеву. Во второй половине IX века на Замковой горе появляется поселение Лукара и Ковецкой культуры той самой археологической культуры, представители которой с территории правобережной Украины и Закарпатия осуществляли экспансию на Балканы в сторону Молдавии, Болгарии, Румынии. Во второй половине IX века неукрепленное поселение Лукара и Ковецкой культуры на Замковой горе имело площадь 2,5 гектара. В летописи сам город Киев располагался в другом месте, скорее всего, на Замковой горе. we